Мы живем в России. Россия – огромная страна. Городов в ней больше тысяч. И каждый город имеет свой герб. По гербам можно изучать природу. Вот лев, царь зверей. Вот пушистый бобер и гордый лось. Тут и медведи, бурый и белый. А вот нерпа. Древнего мамонта сейчас не встретишь. Но на гербе Среднеколымска он живет до сих пор. Герб Промска – могучий зеленый дуб. И каких только птиц не увидишь, даже волшебных. Жар-птицу и птицу сирен. По гербам можно изучать историю. Вот царевич Дмитрий. А на гербе Павловска – апостол Павел. Вот скачут всадники – святые Борис и Глеб. На гербе нашей столицы тоже всадник – святой Георгий Победоносец, покровитель Юрия Долгорукого, князя, который и основал Москву. О святом Георгии, которого на Руси попросту звали Егорий Храбрый, сложено много народных песен и сказок, и каждая как прекрасный самоцвет. Вот было то во славном граде Иерусалимском, людям на радость, всему свету на диво. По колено-то ноги у Ягория в чистом серебре, по локоть-то руки у Ягория в красном золоте, а по всем-то Ягории часто звезды горят. А ждала его доля великая. Не каждому такая выпадет. Вот стал расти Ягорий храбрый. Не по дням, а по часам. Вырос да и поехал в земли далекие утверждать веру христианскую. Он Ягорий храбрый, от востока он. Вот приезжает он в царство латинское. Латинское, басурманское. Крещеному-то люду жилось там худо. Егорий-то за их и вступился. А правил там злодей, царище Демьянище. О какой! Увидал он Ягорию, разозлился. А ну, говорит, поклонись моим идолам латинским. И нет, царь, кланяюсь я одному Христу. Что тут с царем сделалось, а? Приказал он Ягорию топорами рубить. А не вышло. Приказал Ягория в кипящей смоле варить. Что? И тут не вышло? Ничего его не берет. Вот веры христианской не отрекусь, идолам твоим не поклонюсь. Не сумел царь одолеть Ягория храброго. И заточил тогда его в темницу темную. Велел не кормить, не поить и близко не подходить. О, как! О! Кто в несчастье и горе о Боге помнит,
того ни одна беда не сломить. Сидел я, горе, в темнице год, сидел два, а высидел-то все 30 годов. И стал он сильнее сильного. Растворялись тут двери чугунные, разлетались пески рудожелтые, разрушились идолы латынские. Выходил тут я, горе, на белый свет, садился на своего коня. Тут нельзя тебе, я горе, проезживать. Тут нельзя тебе, я горе, прохаживать. Ай же вы, волки лютые, звери свирепые, не бывал у вас своей доли, послушайтесь теперь Христовой воли. Тут откуда ни возьмись стая птиц крылатых. Тут нельзя тебе, я горе, проезживать. Тут нельзя тебе, я горе, прохаживать. Ай же вы, птицы крылатые, да звери лютые, ешьте, пейте отныне повеленное, от меня, Егория храброго, благословенное. Послушались они. Вот едет Егорий дальше, приезжает во землю русскую, а во земле-то русской беда великая. А змея лютая к самой Москве матушке подползла, требует на ужин человечины. Делать нечего. Пришлось царю да боярам жребий тянуть. Кому идти к змее на съедение? Ну-ка, не мне идти. И не мне. Ура! Не балуй. Кому жеребей-то достался? Выпал тот жеребей самому царю-батюшке. Не печалься, родный батюшка. Я пойду к змее на съедение. И вставай, царевна. Тут коль взялся, Егорий храбрый, ты откуда вот тут девица красная? Пришла я к змее на съедение, к лютой на истерзание. Как так? Не бывать тому!
Ты вот что, девица, как змея из-за моря-то покажется, разбуди меня. Крепко заснул я, Горий, а змея-то тут как тут. Ой, проснись, пробудись, добрый молодец. Змея лютая да свирепая. Ну-ка! Ну-ка, стань, змея, умна, смирна, стань умна, смирна, как скотинина. И случилось это чудо чудесное. Змеюка-то голову свою склонила, все зло позабыла. И повели енту змею в Москву-матушку, добрым людям на удивление, ребятишкам на забаву. Святой Егорья, где ты был и побывал? Радым, радой, Егорья, где ты был, побывал, где всю ночь ночевал? Радым, радой, Егорья. С тех пор любят я горе храброго и песни объем поют. А я был, побывал, в чистом поле ночевал.